Мы до этого рассматривали проект 32 в Академгородке и говорили о необходимости сохранения зеленых зон городских лесов. Подскажите, пожалуйста, все-таки еще раз. На территории фактически заняты по приложению 23. Можно его перелистнуть? Там, где планируется центр борьбы и пожарное депо, фактически он занят сейчас зелеными насаждениями, которые на текущий момент не признаются городскими лесами. Спасибо большое, что избавляете нас от футбольного стадиона и переводите в рекреацию стрелковый клуб, но все-таки мы считаем, что эту территорию тоже нужно оставить зеленой. Почему мы говорим о том, что невозможно отказаться от этих участков и в обязательном порядке строительство должно быть выполнено здесь? Ну, я не буду комментировать эти предложения, потому что они не касаются моей компетенции. Я высказала свое мнение, что касается переноса пожарного депо, переноса вертолетной площадки, это не относится к моим полномочиям. Здравствуйте, я Анастасия Дорофеева, и вот если уже мы говорим о жителях, то, пожалуй, наверное, я представляю интересы действительно жителей коренных. Представитель ТОСа Бугринского. Это частный сектор, бывшая деревня, наверное, самая старая точка нашего города. И наши жители представляют, какой колоссальный вклад делается в наше благоустройство, и мы поддерживаем. И мы знаем, что такое ждать пожарку летом, когда у нас 11 раз в прошлом году горел берег. И пусть он будет вам этот пожар. И пусть он будет тот центр, потому что нашим детям некуда ходить, у нас все очень максимально удалено. У нас до остановки, до ближайших 2 с лишним километра. Поэтому, наверное, те, кто живут уже не одно поколение, почти 300 лет, я думаю, что к ним тоже есть смысл прислушаться. Благодарю. Хотелось только добавить, на самом деле, наверняка есть альтернативные решения. Если вопрос стоит по поводу дорожной транспортной сети, я думаю, что прежде чем такие объекты проектировать, наверняка было все продумано. А то, что касается зеленых насаждений, которые будут срублены, я думаю, что можно рассмотреть компенсационную посадку. Здоровых, хороших деревьев, нет полей. Ну, у меня все. Я так поняла, что люди вы великие, можете действительно сокращать территории, которые спортивные, уделяя внимание зеленым. То есть я понимаю, что нужны спортивные объекты, я сама спортсмен, все это очень люблю. Но все-таки вырубить, ну вот посмотрите, территория достаточно большая, если сравнить вот с розовой, которая ЛДС занимает. Территория прям большая, это много квадратных метров. Вырубить прям уже существующее, где люди гуляют, построить здание, как бы это не одно и то же, чем просто разместить здание спортивное, прекрасно, его обязательно нужно размещать где-то, где уже не нужно было вырубать, пустырь. То же самое пожарка. Я понимаю, что уже документация сделана, люди поработали, все это осуществлено, да, много работы, много часов было потрачено, но все-таки вырубить большой кусок леса, большой, или разместить объект там, где уже Спасибо. это вырублено. Давайте мы с вами все-таки не будем повторяться, да, эта позиция, она уже была озвучена, да, она запротоколирована. У меня вам вопрос как эксперту по дорожной сфере. Можете по 23-му предложению оценить транспортную доступность пожарного депо? Как эксперт сказать, удачно она там располагается или не очень? Имеется в виду ЛДС? Да, рядом с новой ледовой ареной. А что нужно оценить? Оно находится на дорожной инфраструктуре. Ну вот я живу в этом районе, все там пешком исходил. Я знаю, что подъезд от ЛДС очень сложный в наш район. У нас там закрыли разворот, и ехать до нашего дома от этого места 10 минут. А с той стороны, там везде частный сектор такой маленький, что там даже на легковой машине сложно проехать, не то что на большой пожарной. Поэтому вопрос, как вы оцените транспортную доступность Я не пожарного знаю депо? нормативов доступности пожарных депо. Я хотел бы вас спросить, у нас у всех есть дети, а вот решение о строительстве стадиона обосновывается чем? У нас есть большая потребность в стадионах. Ответ очень простой. Вот представьте площадку, на которой появился
Ледовый дворец, спортивную зону с объектами крупными спортивными предусмотрели в 1931 году. Понадобилось 90 лет, чтобы приступить к освоению этой площадки. Генплан – это очень, мы сейчас говорим о генплане, это очень долгосрочное планирование, а я говорю о том, что это место очень хорошо подходит. Не для... Понятно, что жители близлежащих микрорайонов могут опасаться, сомневаться такого соседства крупного объекта, но в целом для города я считаю, что это очень правильное решение рядом с рекреационной зоной, в центре города, с хорошей транспортной доступностью иметь крупный общественный объект, который еще будет очень красивый и будет радовать Стадион жителей займет всех. всю рекреационную зону. Сейчас она не в рекреационной зоне. Я своим выступлением пытаюсь сохранить это решение, которое уже больше чем 3 поколения присутствует в нашем городе. На самом деле, то, что много лет назад запланировали здесь стадион, это вообще не является аргументом. Мы в нашем городе видим очень много градостроительных ошибок. Даже последний мост, который строят, это градостроительная ошибка, которой потомки нам скажут, что это было неправильно, нельзя было так делать. И нельзя обосновывать строительство стадиона вместо парка тем, что когда-то кто-то при другом государстве это запланировал. Это мое. Я видел на сайте голосование среди жителей города, опрос, что для них важнее всего в городе. И в этом голосовании с огромным отрывом победили зеленые зоны. То есть гражданам Новосибирска, горожанам не хватает в городе зеленых зон. Спортивные объекты там не то, что не на 2-м месте, даже в 5 не входят. Нам важнее сохранить или создать новые, хотя бы не создавать новые, сохранить зеленые зоны или вместо них строить спортивные объекты. Вы правы, зеленые зоны очень важны, и они в этом месте развиваются. И будут развиваться. Поэтому, Извините, как? Спортивная зона – это всего лишь маленькая часть. А зеленые зоны как будут развиваться? Я прошу не перебивать. Эксперт. Я не предлагаю полностью ликвидировать развитие парка, а сохранить маленький кусочек под перспективное размещение стадиона. А парк, он будет развиваться, и это будет очень хорошо для города. Вопрос все-таки, выражаю большую благодарность за то, что все-таки городской пляж обратно переводит в зеленую зону. 4 года назад выступал против того, чтобы переводили в коммерческую высотную жилую застройку. Сколько там было проектов, сколько было бумаги истрачено, и все вернулось на пути своя. Потраченного бумаги и деревьев очень жаль. И спасибо большое, что все-таки мы сохраняем зеленую зону на городском пляже. Очень долго, там больше 5 лет этим занимались, и наконец-то все, от чего шли, к тому и вернулось обратно. И вот, пожалуйста, еще раз, слушайте местных жителей, вот они выступают не просто так. Но если у вас есть другие земельные участки под спорт, которые не используются на линии метро, в Октябрьском районе, на улице Блюхера, ну вот пришли туда, забили сваи, стоят, ждут чего-то. Вы перенесите туда спортивный объект, зачем вы в зеленой зоне строите?